Всем привет! В этом видео покажу вам разбор песни группы «Ноль» «Человек и кошка» в оригинальной тональности А-эмбля минор. Разберем с вами вступление, куплет, припев, проигрыш, коду окончания, бой покажу к этой песне и в конце подробно разберем все аккорды, используемые здесь. Итак, поехали! Вступление! Два раза повторяется. Начинаем с аккорда АМ, играем его. Потом АМ с басом Е. Уже получается бой две части. Первая часть играется АМ, а вторая АМ с басом Е. То есть бас пятый, а потом уже бас шестой. И так у нас на каждую часть боя будет меняться бас. Далее ставим аккорд с басом АМ с басом GDS. На второй части у нас уже АМ7+. Потом ставим аккорд АМ7 с басом G. И чередуем просто АМ7. Потом ставим аккорд D9 с басом FDS. И меняем уже, отпускаем бас, получается D9 с басом E. Потом ставим аккорд F. И вторая часть боя уже будет F с басом C. Потом AM, AM с басом E, F маж. И чередуется, меняется на F маж с басом C. AM, F, E, E, а потом... Играем четвертую открытую, третий палец ставит третий лад на пятой струне, второй палец ставит второй лад на пятой струне и аккорд АМ. Вот такое вступление. Переходим к куплету. АМ. Человек и кошка. Тут частично повторяется. АМ7 с басом G. Плачут у окошка. Тут у нас идет D7 с басом FDS. F. Серый дождик, АМ каплет, F-маж. F-маж с басом C. Прямо на стеклу. Человеку с кошкой GDS. Практически повторяется, только у нас вот в конце здесь. D7 с басом FDS. F. Человеку бедному мозг. E. Больной свело, АМ, G с басом H. C. Доктор едет сквозь F нежную равнину же. C. Хорошо, целебный же. F. Людям он везет же. F. Человек и кошка АМ. F. Порошок тот примут. Аккорд А. Потом пятая открытая. Третий палец, четвертый лад, пятая струна. Первый палец, четвертая струна, второй лад. ДМ. И печаль отступит. HM7. Е. И тоска пройдет. И тут дальше пошел проигрыш. Это такое же вступление два раза. Потом отыграли все куплеты. В конце играется четыре фразы вот этого проигрыша. То есть два раза длиннее, чем вступление. Бой в этой песне. Бас вниз, другой бас вверх вниз. И ритмично это должно быть одинаково. Бас вниз должно быть равно бас вверх вниз. И так далее. Аккорды. Аккорд АМ. Первый палец, вторая струна, первый лад. Второй палец, четвертая струна, второй лад. Третий палец, третья струна, второй лад. Шестая не играется. Аккорд АМ с басом Е. Точно так же, только играется шестая струна открытая. Аккорд АМ с басом G диез. Все то же самое, только мизинец на четвертом ладу на шестой струне.
Потом аккорд АМ7+. Первый палец, третья струна первого лад, второй палец, вторая струна первого лад, третий палец, четвертая струна, второй лад, шестая не играется. Далее, аккорд АМ7 с басом Г. Первый палец, вторая струна первого лад, второй палец, четвертая струна, второй лад, третий палец, шестая струна, третий лад. Просто аккорд АМ7. Точно так же без третьего пальца и шестая не играется. Потом аккорд D9. Чтобы понимали, что это такое, значит, играется второй палец, четвертая струна, четвертый лад. Зажимает мизинец, зажимает первую, вторую, третью струну на пятом ладу. Третий палец зажимает пятую струну на пятом ладу. И вот так вот играется пять струн, первая, шестая не играется. Это у нас D9. D9 с басом FDS, это мы большим пальцем поставляем второй лад. И D9 с басом E, это просто шестая открытая. Потом аккорд F. Первый палец баре, второй, первый лад. Второй палец, третья струна, второй лад. Третий палец, третий лад, пятая струна. Мизинец, четвертая струна, третий лад. Аккорд F с басом C. Это значит, что шестая не играется. Играется бас C, это пятая струна. Далее, аккорд F маж. Первый палец, вторая струна, первый лад. Второй палец, третья струна, второй лад. Третий палец, третий лад, четвертая струна. Пятая, шестая не играются. И F с басом, F маж с басом C, это мы, по сути, можем поставить третий палец сместить с четвертой струны третьего лада на пятую струну, и вместо нее поставить мизинец. Но в случае, когда играется в песне, я просто смещаю третий палец на струну вверх, и в этот момент не играю четвертую струну, которая мешает этому аккорду. Вот, таким образом. Значит, аккорд DM там еще присутствует. То есть еще так, DM. Первая струна, первый палец, первый лад. Вторая струна, третий лад, третий палец. Третья струна, второй лад, второй палец. Пятая, шестая не играются. Е7 там еще было, значит, третья струна, первый палец, первый лад, пятая струна, второй палец, второй лад, мизинец на второй струне, на третьем ладу. И аккорд еще был HM7. Первый палец, баре, второй лад. Второй палец, третий лад, вторая струна. Третий палец, четвертая струна, четвертый лад. Шестая не играется. Далее еще аккорд был G с басом H. Второй палец, пятая струна, второй лад. Мизинец, первая струна, третий лад. Шестая не играется. D7 с басом FDS. Первый палец, вторая струна, первый лад. Второй палец, третья струна, второй лад. Третий палец, первая струна, второй лад. Большой палец, вторая струна на шестой струне. Вот такой вот разбор. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, получайте ссылки на новые видео. Пишите комментарии. Пока!